Никогда прежде Антон не видел ничего подобного. Монотонный гул приборов обсерватории, в которой он работал, обычно сопровождался лишь скрипом старых радиаторов и приглушенным стуком клавиш. Сегодня же по коридору пробежал легкий дрожащий шум, словно кто-то нес тяжелый свиток, и в самом конце тоннеля света у мониторов возникло неописуемое сияние. Полупрозрачная пелена, переливающаяся всеми цветами от лилового до нежно-зеленого. Он вжался в кресло, сердце бешено колотилось. «Наверное, просто сбой оборудования», — подумал он, опуская руку на мышь. Но экраны мигнули вновь, как если бы взгляд самого космоса устремился прямо на него, и мимолетный холодок обдал спину. Антон представил себе радикальный отказ техники, перегрев процессора, сбой софта, перепутанные каналы приема радиосигнала. Все это казалось более правдоподобным, чем объяснение, от которого кровь стыла в жилах. Тем не менее, он запустил Recovery Mode, проверил логи, разобрал кабельные патчи. Ничего не обнаружилось, даже минимального искажения данных. Каждый датчик был в норме, каждая система адекватно отвечала на запросы. И все же на экране продолжало пульсировать это чудо, словно живой организм появлялось, исчезало, снова и снова напоминало о своем существовании. Он встал, подошел к окну, за стеклом тупо угрюмый небосклон ночного неба, только вдалеке сверкали звезды. Ни одного облака, ни малейшего отблеска. Но в сердце ощущалось, что за окнами что-то другое. Пространная сеть световых нитей, мерцающих за границей восприятия. Антон машинально перевел взгляд на городские огни. Они мерцали чаще и ярче, как будто реагировали на неведомое. «Галлюцинации», — повторил он вслух и согнул пальцы в кулак, пытаясь вернуть контроль над разумом. Возвращаться к привычным делам не получалось. Каждый раз, когда он подходил к пульту управления, перед глазами вырастало это лицо сияния. Нечеловеческое, скорее геометрическое, как тонкий силуэт выреза в ткани мироздания. Он напрягся, прислушался, будто... Обсерватория могла произносить слова, но вместо голоса ощутил лишь едва уловимый отголосок, похожий на звон маленькой колокольни, спрятанной глубоко под землей. Антон сел обратно, руки дрожали, но глаза не отрывались от мониторов. Он попытался прописать скрипт, который бы вычислил повторяемость аномалий. Было слишком мало данных, слишком мало времени. Он задал серию вопросов. «Что ты хочешь? Зачем пришел?» Молча записал ответы машиной. Нули, единицы, хаотичная мешанина бит. Закончив, откинулся в кресле, провел ладонью по лбу и обмолвился. «Господи, да хватит уже!» Вдруг в ушах прозвучал голос, будто рядом кто-то выдохнул. «Ищи на востоке». Антон вскинул голову. Пустота. Он сжал телефон в руке и подумал о Сергее, коллеге-астрономе, который недавно упоминал похожий феномен в данных наземных радиотелескопов. Все это казалось надуманным, и тем не менее он набрал знакомый номер, прокручивая в голове внутреннюю таблицу аргументов «за» и «против». «Привет, Сереж, тут кое-что странное». Голос дрожал, хотя до этого он не боялся признаться ни в чем. Сергей в трубке усмехнулся, услышав научный подтекст в дрожащем тоне. «Рассказывай». Он подробно изложил наблюдения. Пульсацию, разноцветие спектра, перемещение объекта по координатам в обсерватории. На другом конце линии воцарилась тишина, прерываемая лишь шумом вентиляции. Наконец Сергей произнес. «Если это не банальный глюк ПО, то мы наблюдаем нечто невероятное. Я подключу свои данные за последние 3 дня. Дай 5 минут». Антон отложил трубку и снова повернулся к экранам. Он понимал, что сейчас происходит то, чего избежать невозможно. Мир, в котором он жил, расширяется. Его научное любопытство пересеклось с первобытным страхом. Страхом перед неизвестным. Мониторы затрепетали, данные на экране хлынули рекой.
Новый график, появившийся поверх всех окон, подтвердил. Аномалия шла с востока, от линии горизонта до самого зенита, словно невидимый купол растянулся над землей. Антон почувствовал, как настоящее и возможное пересекаются. Впервые за долгие годы в его глазах заблестела надежда. Вот она, новая грань реальности, тот самый шанс прикоснуться к тайне мироздания, о котором он мечтал с детства. Не задумываясь о последствиях, он включил запись и активировал телеметрию. Теперь нужно было документировать каждый пик, каждое призрачное свечение. Он опустил ладони на клавиатуру, сердце забилось в такт ускоренным пакетом данных. Решающее действие было совершено. Он официально начал расследование, капитально нарушив покой своей ровной жизни. Осталось только вздохнуть и сказать себе: пора узнать правду. Вечерние тени опустились на старый приют за городом, и запах сена, пыли и подстилки вперемешку с едва уловимой горечью холодного металла казался особенно густым. Наталья шла по узкому коридору между стальными загонами, где по ночам многие собаки прятались от посторонних взглядов. Ее шаги отдавались тихим эхом, когда она, не сводя глаз с одной камеры, осторожно прижалась к прутьям. В крошечной клетке под левым углом сидел щенок, едва заметный комочек коричневой шерсти, который смотрел на нее огромными испуганными глазами. Его маленькое тельце дрожало, губы подрагивали, из пасти иногда вырывался тонкий жалобный звук. Она почувствовала, как внутри что-то сжалось. Сочувствие и страх за крошку, брошенного на произвол судьбы. Наталья уже несколько лет работала волонтером. Почти каждый день приезжала сюда после основной работы в офисе и проводила вечера среди забытых существ. Для нее это было не просто хобби, это единственное место, где она могла выдохнуть и почувствовать, что мир еще не полностью потерян. В тот день в приюте было тихо, все добровольцы уже разъехались, и Наталья осталась одна, сверившись с журналом, чтобы проверить, кому сегодня требуется помощь больше всего. Она подошла к оператору видеонаблюдения, чтобы удостовериться, что камер достаточно, и тут заметила, что маленький щенок уже несколько часов не ест и не участвует в общей суете. Сердце экстренно забилось. В его глазах ощущалась крайняя степень отчаяния. За спиной она услышала знакомый голос коллеги по делу, который ровным шумом вселял уверенность, но сейчас прозвучал тревожно. «Наташ, ты в порядке? Я собиралась проверить запасы корма на складе, но тебя нет на месте». Она повернулась и, словно выплевывая слова, ответила: «Не могу оставить его одного. Этот малыш... Он совсем испуган, и если я не выведу его сейчас, он еще больше замкнется». Коллега наклонилась к решетке и заглянула внутрь. «Кажется, он совсем забился в угол. Я могу помочь, но что, если он укусит? Я видел у него рана на левой лапке. Может, сначала отвезем к ветврачу?» Наталья кивнула, но в голосе звучало сомнение. «Но я не хочу, чтобы его сразу прооперировали. Сначала он должен поверить, что люди не хотят ему зла». Они вдвое осторожнее открыли дверь. Щенок отступил чуть дальше, но не стал рычать, только дрожал. Наталья медленно присела перед загоном и не сводила взгляд с его мордочки, но не делала резких движений. «Привет, малыш», — прошептала она, и в ее голосе возникла мягкость, которой давно не касалось никакое слово. Коллега достала из рюкзака пакет с влажным кормом. «Попробуй вкусить это». Щенок не сразу соизволил приблизиться, но голод взял свое. Он склонил голову и осторожно лизнул корм. Наталья улыбнулась, словно солнце вдруг заглянуло в их мрачный коридор. «Все в порядке», — шепнула она. «Мы с тобой». И пододвинула рукавицу, на которую щенок быстро набросился. Затем они вдвоем освободили его из загона.
В этот момент маленькое тело напряглось, а потом, словно в первый раз вдохнув свободу, щенок увидел мир за прутьями. Его носик движился в стороны, исследуя запахи. Теплый мех на талии, торчащие синие рукава, куртки коллеги, застывший запах подстилки на полу. Он принюхался, и глаза снова наполнились доверием. Наталья осторожно подняла его на руки, щенок прижался грудью и издал легкий вздох, как будто впервые за долгое время почувствовал, что все будет хорошо. Коллега вздохнула с облегчением. «Я думал, он совсем потерян, а ты каждый раз знаешь, как найти нужные слова». Наталья улыбнулась криво, в глазах прогорклость от собственных мыслей. «Я просто не могу уйти, если у кого-то еще нет дома. Мне самой порой кажется, что я здесь живу больше, чем в собственной квартире». Щенок тихо поскулил на ее груди, и она автоматически прижала его к себе сильнее, словно защищая от всех бед мира. По пути на стоянку они шли по узким дорожкам между вольерами. Ветерок шевелил листья, и в лунном свете дорожные столбы бросали длинные тени. Наталья сложила щенка в утепленный перенос, кивнула коллеге. «Поедем к ветеринару, проверим ранку на лапке и, возможно, дадим ему успокоительное. Если все пройдет удачно, отправим к новой семье уже завтра». Коллега уважительно кивнула и добавила: «Я уверен, что он обретет дом. Глядя на него сейчас, кажется, будто он специально ждал именно тебя». В клинике пахло антисептиком и стерильным светом ламп. Ветврач встретил их у приемного стола и внимательно осмотрел щенка. Рана оказалась неглубокой, но воспаленной. «Нужно промыть, обработать и дать антибиотик. Через пару дней он будет как новенький», — сказал он спокойно, выполняя процедуру. Маленький пациент крепко сжал зубы и дрожал. Но когда ветеринар открыл упаковку с успокоительным порошком, щенок немного отвлекся. Наталья гладила его по голове и шептала: «Ты сильный, все скоро будет хорошо». Щенок повернул к ней голову, и в его глазах мелькнула благодарность. В машине на обратном пути он уже спал, свернувшись клубочком. Наталья не решалась оторвать взгляд, боясь, что в любую секунду магия этого мгновения исчезнет. Дома она приготовила теплую подстилку у батарей, миски с водой и кормом. Щенок медленно открыл глаза, увидел новое место и нервно вздрогнул, но потом тихонько пополз к миске. Наталья поставила руку под его подбородок и мягко сказала: «Вот твой первый дом». Он глотнул воды и, досыта наевшись, комфортно расположился в пледе. Когда она прикрыла дверь детской комнаты, щенок перевернулся на спину и взмахнул лапками, словно выражая благодарность за каждое прикосновение, за каждый вздох в безопасности. Наутро она проснулась от легкого топота по коридору. Щенок, казалось, уже знал, где грязнуть нельзя, а где его ждет лакомство. Он воскликнул коротким радостным лайком, когда она подошла к нему, и лизнул ладонь. Наталья провела рукой по его шерстке и улыбнулась. «Сегодня мы начнем искать тебе семью». А он, казалось, кивнул в ответ, готовый к новому путешествию, в котором любовь станет для него путеводной звездой. В тот момент Наталья поняла, что спасение одной жизни возвращает целый мир надежды, как для щенка, так и для нее самой. Жара стояла невыносимая, раскаленный песок впитывал солнечные лучи, и каждое движение казалось подвигом. Я шел по узкой проселочной дороге, разделяющей заповедник на две секции, когда воздух вокруг меня вздрогнул от далекого, но отчетливого крика. Сначала я подумал, что это крик газели, частое явление в этих местах на рассвете, но звук носил в себе другую интонацию. Тревогу, панический зов о помощи.
Я остановился, вскинул винтовку на плечо и направил бинокль в сторону источника. На холме, у границы сафари, где начинался строгий металлический забор, я увидел настоящую картину беды. Среди множества грациозных антилоп, потревоженных монотонным гулом моей машины, стоял крошечный львенок, его ребра впились в тонкую кожу, морда исхудала до застывшей в страхе гримасы. Он дрожал так, будто последние силы жизни покидали его тело. Я выдохнул. Вмешательство нарушало правила, но как можно было бросить дитя в такой беде? Включив маячок на радио, я передал координаты и характер ситуации. Пограничный патруль, секция Химба, просьба на выезд. Там львенок застрял за оградой среди роев копытных. Диспетчер спросил, нет ли опасности. Я пожал плечом, успокаивая себя, и ответил сухо. Он слишком мал, чтобы быть угрозой. Пока шел ответ, я расстегнул флягу и напоил им беднягу водой. Холодная влага казалась ему волшебным исцелением. Львенок сначала придвинул губы и выдохнул слабый сиплый писк, потом потянул голову дальше и жадно упил еще глоток. Пыль под колесами резко взметнулась, когда подъехала машина с ветеринаром Мвунгу. Он скомандовал: «Надо действовать быстро, в следующий раз могут вернуться взрослые». Я согласился, несмотря на звуки раскаленного металла за спиной. Неподалеку, у той же ограды, доносился ракочущий приглушенный рев взрослых львов. За прутьями чувствовалась их зыбкая ярость и отчаянное желание вернуть детеныша домой. Мы осторожно подошли к палатке для тестов, где ветеринар при свете лампы осмотрел львенка. Ран на теле не обнаружилось, но обезвоживание стояло выше критической черты. Мвунгу взял с собой шприц со специальным раствором для реанимации, а я держал фонарик и напевал себе под нос что-то спокойное, чтобы не спугнуть животное. Когда последний укол влил в мускулатуру грудки, львенок вдруг вздрогнул и тихонько замурлыкал. Удивительный звук для такого крошечного существа. Он прижался ко мне плечами и исследовал взглядом темноту вокруг, будто ища ответы на давно накопившиеся вопросы. Я подумал о том, что вся жизнь сафари – это круговорот охоты и спасения, что человек и дикая природа соседствуют на тонкой грани доверия, и в этот миг почувствовал себя связующим звеном. От моих решений сегодня зависела судьба целого прайда. Мы загрузили котенка в кузов машины, уложив его на одеяло из астролиста, чтобы не простудить и не царапнуть нежную шерстку. Его глаза блестели в свете фар, и я припомнил рассказы старожилов. Именно в этих краях обитал прайд, который не раз спасал туристов от разбушевавшихся стаек гиен. 5 километров отделяли нас от территории, где хозяйничали взрослые львы, и я понимал. Если мы вернем котенка слишком рано, он не выживет в одиночку. Слишком поздно его могут не принять. Дорога превратилась в лужи расплавленного асфальта. Вокруг появилось больше кустарника, и воздух наполнился запахом эвкалипта. Мы с Мвунгу обменивались короткими репликами. «Ты уверен, что найдем прайд? Примерно здесь, южнее Красного Марша». Я кивал, прислушиваясь к каждому шуршанию в кустах. После еще пары поворотов вдали показались силуэты величественных львов, покоящихся в тени баобабов. Их головы поднялись в один момент, и глаза, сверкающие желтизной, сосредоточились на нас. Сердце заколотилось, я пожалел, что забыл пакет с мясом для мирного предложения. Но когда кромешная тьма вдруг ожила рыками, я увидел, как наши сердца, человеческое и львиные, отзеркалили друг друга, и в этот миг животный страх уступил место желанию помочь. Мы подъехали ближе, заглушили моторы и открыли заднюю дверь. Львица, самая крупная, медленно подошла, отвергнув стереотип о слепой агрессии. Она уселась, чуть спустившись на передние лапы, и тихо зарычала так, чтобы котенок услышал. Вздрогнув, тот вымолвил слабый гортанный звук, похожий на «привет».
Взрослая кошка склонила морду, понюхала его голову и приложила нос к шорстке, словно прощая за вмешательство. Я позволил себе выдохнуть впервые за все время. Ветеринар Мвунгу перехватил мои глаза и тихо улыбнулся, словно сказав: «Миссия выполнена». Львица сделала второй шаг вперед и слегка подтолкнула котенка вперед. Он встал, ноги покачнулись, но первая попытка обрести равновесие прошла успешно. Он поковылял к ней, потом глубоко вздохнул, возбужденно закашлялся и словно собрал в кулак все свои силы перед следующим прыжком. Несколько энергичных толчков, и он уже лежал рядом с матерью, устроившись в ее теплом загривке. Рев взрослых львов на другом конце группы превратился в приветственный гул. Благословение новой встречи. Я стоял в полумраке и не верил собственным глазам. Пронзительная гармония дикого мира и человека, научного работника, который однажды пересек черту запрета ради спасения чьей-то жизни. В безмолвии, нарушаемом лишь шорохом саванны под далекими звездами, я почувствовал, что стал частью чего-то большего. Круга жизни, в котором каждый поступок оплачивается благодарностью природы. При свете луны я вернулся к машине, ощутив, как сотрудники патруля вдалеке провожают нас лучами фонарей. Я сел за руль, выключил фары и с тихим трепетом отправился обратно на базу, осознавая, что этот рассвет навсегда изменил мое восприятие мира. Дикость нераздельно связана с милосердием, а граница между спасителем и спасаемым стирается, когда речь идет о семье, будь то семейство антилоп, львов или простого рейнджера посреди бескрайней саванны. Когда закат опустил свой бархатно-красный покров на небольшую ферму за городом, в воздухе воцарилась необыкновенная тишина. Позднее летнее солнце медленно скользило вниз, и длинные тени забегали по лугу, словно попрошайки, ищущие укрытие в прохладной мгле. На краю двора, где железная калитка выглядела заржавевшей от времени, стояла она. Мощного сложения овчарка, будто застывшая в ожидании. Ее крупный силуэт подрывался слабым рычанием и тяжелым дыханием. Щуплая трава колола живот, сквозь который можно было видеть упругие движения плодного живота. Вот-вот должна была начаться самая главная встреча в ее жизни. Но сегодня вечером все пошло не так. Овчарка застряла в колючей проволоке, натянутой между опорами вдоль границы поля. Ее голова уперлась в острые прутья, и каждая попытка освободиться оборачивалась еще большей болью. Ваша первая реакция на тишину разбивался о тихий, почти неслышный стон, рожденный страхом матери за своих еще не родившихся щенков. У ворот внезапно показался мужчина, хозяин фермы, Максим. Его высокий рост и широкие плечи внушали уверенность, но сейчас он замедлил шаг, распахнул воротину и остановился в 1,5 метрах от собаки. На его лице не осталось прежней храбрости, лишь беспокойство. Он покачал головой, вслушиваясь в приглушенные звуки, стонущие вздохи овчарки и шорох самого проволочного барьера. Рядом с ним появилась его жена, Ольга, с ключами от хозблока на поясе. Она с трудом удерживала в руках фонарик, который дрожал вместе с ее руками, как будто передавал страх на складках жары и сумерек. «Что будем делать?» — спросила она почти шепотом, словно боясь разбудить мертвую тишину. «Не знаю. Мне и представить не хотелось, что это случится именно сегодня, в такой час», — ответил Максим, подойдя к собаке ближе. «Она ведь беременна, щенки внутри». Овчарка посмотрела на него глазами, полными ужаса и немоты. Она знала, что в ее теле творится что-то важное, что каждая секунда на вес золота. Хозяйские лица будто увидели в ее зрачках мольбу. Мужчина поднял руку и осторожно попытался отогнуть проволоку. Колючки царапнули кожу на ладони, расплескав кровь. Она стекала по запястью, капая на землю и впитываясь в землю, как печальная печать. Собака резко дернулась, и это дерганье ворочало проволоку,
впивая ее еще глубже в грудную клетку. «Черт побери!» — выругался он. Ольга дернула за рукав мужа. «Пойди за инструментами, в сарае должны быть пассатижи и большие кусачки». Максим помедлил, но слова жены словно подтолкнули его к действию. Он развернулся и быстрыми шагами направился к хозблоку, скрадывая тень на темно-сером фоне забора. Внутри сарая пахло сеном и слегка затхлой соломой. Там, среди вилы и мешков с кормом, лежали плоскогубцы и старый молоток. Рядом кто-то когда-то забыл небольшой топор. Мужчина обхватил кусачки двумя руками, протянул их жене и тихо добавил: «Надо быть осторожной, чтобы не сделать хуже». Ольга кивнула, но голос дрожал. «Я боюсь...» Она бьется, словно хочет вырваться, но лишняя сила может убить щенков. Собака ощутила движение рядом и нахмурила лоб. Ее тело страдало, кровь капала из мелких ран, а матка с каждым стоном требовала освобождения младенцев. Она повернула голову, легонько лизнула руку Максима, когда тот осторожно вернулся к ограждению. Ласковое движение, авторизация доверия, знак того, что человек все еще может стать спасителем, а не палачом. Открыть проволоку по-приятельски не представлялось возможным. Острые прутья вонзались глубоко, и каждый миллиметр освобождения давался с мучительной болью. Ольга зажала в одной руке фонарик, другой — кусачки. Лунный свет едва пробивался сквозь облака, и им нужно было действовать быстро, пока не стемнело окончательно. Она выпрямилась, глубоко вдохнула и прикоснулась кусачками к первому проволочному витку. Щелчок. И сталь поддалась, но прут рванулся с другого конца, задев овчарку и вырвав из мякоти кусочек шерстки. Собака испустила хриплый крик, и черные глаза ее вспыхнули болью, так, будто весь мир сжался до размеров колючей трубы. «Держись, милая», — прошептала Ольга. Следующие куски проволоки отрезались один за другим, словно ножницы рассекали паутину. Ветер подхватил отрезанные концы и закрутил их в вихревой танец над землей. Через мгновение последний кусок выпал из опорного столба, и проволока с треском обмякла. Овчарка упала на колени, шея коротко склонилась, и из ее глаз потекли слезы, смешавшись со следом крови на щеках. Ее дыхание стало более ровным, но грудная клетка все еще дергалась в прединфарктной дрожи. Звуки ночи вернулись обратно в мир. Где-то вдалеке крикнул совенок, лягушки заиграли в траве, и далеко за лесом донесся хриплый лай чужой стаи собак. Наступило затишье перед новым рассветом жизни. Максим наклонился и осторожно провел ладонью по голове спутницы. Запястье его рук покрыто было мелкими царапинами, аккуратно залатанными платками. Он тихо сказал: «Мы справились, ты самая смелая». Собака поджала лапы, словно стараясь подняться, но ее тело было слишком измотано. Она медленно вползла в теплую землю, подняла черно-пеструю морду и посмотрела на них благодарно. Зрачки словно купались в любви и надежде. «Принеси теплую одеялку из дома», — мягко попросил Максим жену. Он подложил под нее старый холст, чтобы холод не бил в живот. Ольга вернулась с одеялом и, аккуратно раскладывая его, почувствовала, как земля под ней дрогнула от слабых толчков внутри материных недр. Через несколько минут наедине с ночным звездным небом акушерские толчки усилились. Овчарка вздохнула, подтянула лапы к туловищу и заскулила от напряжения. Тогда она поняла. Все начинается. Максим легко открыл багажник машины и достал стерильные перчатки, чистую ткань и теплую миску с подогретой водой и раствором для рук. Ольга села на корточки рядом и прошептала: «Ты сможешь, я рядом». Собака вытолкнула первый щенок, он вывалился на мягкую ткань, хрипло издав первый крик жизни. Мир вокруг словно затаил дыхание. Первые капельки амниотической жидкости блестели на волосках малыша, а мать
дрожа приняла его, бережно вылизывая мокрую шерстку. Следом выскользнули 2 других, а затем еще пара. Каждое рождение сопровождалось коротким, но мощным криком. Ветер в этот момент притих окончательно, и в новом утробном мире грезы материнства и человек, державший проволоку, теперь стали частью великого чуда. Максим налил теплую воду в миску, и Ольга осторожно промыла лапки щенкам. 3 потных, дрожащих комочка прижались к материным бокам, и она в легком экстазе между короткими стонами закрыла глаза от счастья. Слезы бриллиантами стекали по лицам хозяев, когда они наблюдали эту картину – рождение новой жизни, возникшей из боли и сострадания. Когда последние встречи закончились и молоко начало расплескиваться из сосков, ветер снова поднял проволоку, лишенную силы, но уже ненужную. Ночью на ферму опустилось спокойствие, наполненное тихим шепотом щенков и ровным биением материнского сердца. Граница между человеком и животным стерлась в одно мгновение. Здесь, на предзакатном лугу, рождается вечная история о том, как милосердие одерживает победу над болью и страхом, объединяя 2 мира, человеческий и звериный, в единую песню новой надежды. Ранним утром, когда вся улица еще спала под теплым покрывалом тумана, двор казначей стал казаться почти волшебным. Мраморные тротуарные плитки, отлитые мягким светом уличного фонаря, казались влажными и холодными, а клумбы с бархатцами и фуксией, чуть пригнув лепестки от ночной росы, источали тонкий сладковатый аромат. У одной из клумб под кустом шиповника внезапно мелькнула темная точка. Гибкий силуэт кошки. Она медленно обняла землю длинным, тощим телом и вынырнула из-под кустарника, будто боясь погрузиться в сон, который мог оказаться слишком глубоким, слишком опасным. На ее ребрах проступали едва угадываемые очертания. Полоса за полосой шерсть серо-белого окраса, смешанного с рыжим налетом. Маленькие, но острые уши были потрепаны, а один из них носил зазубрину, как память о прошлых битвах. Глаза, почти черные в полутьме, блестели холодной осторожностью и легкой надеждой. Тонкий колокольчик за спиной позвал на службу реальность. Было 6-7 утра, и хозяйка дома, Лика, выходила на крыльцо за утренним кофе. Она только откинула занавеску, когда кошка, как по сигналу, отступила в тень. Лика, хрустя старым деревянным порогом, сделала шаг навстречу гостье. В ее руках дрожал кружевной халат, и в красных отблесках охранных огней фонаря светились бледные полоски рукавов. Лика удивленно замерла, заметив мизерный силуэт на границе зрелых кустов. «Эй, ты...» — чуть слышно сказала она, наклонившись вперед. «Ты кто такая?» Кошка вздрогнула и еще медленнее, осторожно, выползла на открытое место, обнажив стройные лапки с изящными коготками. Ее шерсть местами была тусклой, но там, где она оставалась гладкой, были черточки рисунка, похожие на штрихи старого художника. Каждый плавный изгиб телу придавал загадочность. Лика заметила, как кошка легким движением шеи ощупывает пространство, словно пытаясь определить, угрожает ли ей человек. «Постой», — прошептала женщина, опустившись на колени. «Я не причиню тебе зла». Она протянула ладонь, держа в руках половник с остатками вчерашнего супа. Внутри кружки искрился теплый бульон, и тонкая струйка пара вверх напоминала парус кораблику надежды. Кошка на мгновение замерла, понюхала воздух, как будто считая, сможет ли довериться запаху. Тогда она осторожно потянулась вперед и, потревожив бутоны фуксии, коснулась кончиком носа металлической чашки. «Видишь, ничего страшного», — улыбнулась Лика. «Я называю это кошачий бульон». За забором из клёкорезного штакетника послышался приглушенный лай соседской овчарки. Грохот отвлек кошку, и она поджала лапы, замерев в единичном акте самосохранения. Лика вздохнула и, не сводя глаз, осторожно пригнулась ниже.
скоро ты поймешь, что мир не такой жестокий, как кажется», — тихо сказала она, показывая ладонь снизу. В ней лежал кусочек вареной курицы. «Еще грамм хвостика, и я твоя подруга». Кошка моргнула, словно взвесив все риски, но голод взял верх над страхом. Она плавно подползла к еде, и пасть распахнулась, чтобы захватить лакомство. Хрустнула сухожилка, и звуковой обрывок прервался приглушенным урчанием, когда кошка подняла голову. «О, ты умеешь благодарить!» – рассмеялась Лика. «И даже мурлычешь!» В этом мурлыканье, легком, почти прозрачном, слышалась нотка облегчения, доверия и удивленного спокойствия. Кошка начала есть быстрее, поглощая кусочек за кусочком, и Лика ощутила, как внутри расплавляется лед долгого одиночества. Походы на работу, встречи за чашкой прохладного чая, пустота в доме без тепла пушистого тела. На пороге кухни прозвучал голос мужа, Андрея. «Ты уже на ногах, утреннюю разогреваешь кулинарную магию?» Лика не сразу отозвалась, наблюдая за кошкой. Та едва заметно приподняла макушку и провела тонкой шпагой улыбку в его сторону. «Муж, смотри, сюрприз!» – осторожно сказала она. «Похоже, у нас появилась гостья». Андрей приблизился, нахмурился и удивленно выдохнул. «Бродяжка? Не просто бродяжка. Она читается, как кошка, и кажется голодная». Протянул он, опустившись рядом и протянув руку. «Давай попробуем другой метод. Теплая коленка и ласковая речь». Он уселся на ступеньки и, поглаживая коленки джинсами, ждал. Кошка, сытая и теплая от миски, наконец подошла ближе, обнюхала его ладонь и осторожно протянула хрупкую мордочку на поглаживание. «Видишь, у нас уже контакт, обрадовалась Лика, обнимая мужа за плечо. «Становится легче на душе, когда кто-то рядом». Андрей улыбнулся и, раздумывая, произнес. «А не забрать ли ее к нам? Она ведь может и остаться». Лика поднялась, посмотрела на кошку, которая теперь покрывала плетеное кресло мягкой лапой. Штрихи шерсти на груди напоминали маленькое сердце, и в этот момент сердце самой хозяйки отбилось ровным теплым стуком. «Забрать!» — твердо сказала она. «Дом ей нужен». «Тогда давай дадим ей имя», — предложил Андрей. «Как насчет Фрея?» «Прекрасно», — кивнула Лика. «Фрея!» Кошка фыркнула от удовольствия, уронив пушистый хвост на подлокотник кресла. Их глаза встретились, и в этом взгляде сквозила благодарность. Благодарность за безопасность, за корм, за инвалидное кресло сердца, в которое вновь запустили ток тепла. К обеду Фрея уже рассматривала свет в окне, но созналась, что теперь рядом есть человек, с которым ей не страшно даже в непогоду. Лика поставила рядом две миски, одну с водой, другую с отборными кусочками рыбы. Фрея оценила сервировку, взяла по кусочку, оглянулась и начала неспешно, но уверенно кушать. «Вот и отлично!» — улыбнулась хозяйка. «Домик обжит». И действительно, в этом дворе, полном клумб и теней, родилась новая хроника. Хроника обретения дома, о доверии, которое зреет в тишине и капле тепла. Фрея, обретенная кошка, и Лика с Андреем, нашедшие котейку, становились друг для друга тем светом, который освещает долгую дорогу из чужого двора, к дому, где тебя любят. Запах йода и легкой горечи дезинфектантов бархатным покровом лежал в воздухе ветеринарной клиники, когда Лиза осторожно вошла за стойку регистрации вместе с клеткой, в которой под щебет пряталась крошечная воробьиная пташка. Ее крыло было обмотано тонкой марлевой повязкой, а взгляд насторожен и доверчив одновременно. Малыш видел только добро в большом человеческом мире. Сережа, ветеринар с 5-летним стажем, ждал их у процедурного кабинета. Он погладил Лизу по плечу, улыбнулся теплыми глазами и пригласил пройти внутрь.
Белые стены, блестящие металлические столы и ровный гул аппаратов создавали ощущение безопасности. Лиза открыла дверцу клетки, и птичка, словно проверив, что опасности нет, откинула повязку, давая врачу полный доступ к ранке. «Посмотри», — сказал Сережа, бережно осматривая крыло. «Выверт на хребте не глубокий, но без фиксации бывает, что птичка не поднимает крыло и холодеет от потери перьев. Надо наложить шину из проволоки и дать антибиотик». Лиза кивнула, сжимая в руке небольшой шприц с прозрачной жидкостью. Ее сердце сжалось от желания помочь еще сильнее. Пока врач аккуратно моделировал шину, она подала изнутри клетку лекарство. Птичка доверчиво распахнула клюв и позволила ввести себе каплю. Лиза гладила перышки, и в ее глазах блеснула радость, когда воробышек издал тихий, но уверенный щебет. Первый признак того, что боль уходит. «Отлично!» – улыбнулся ветеринар. «Через пару дней мы снимем повязку и проверим, как крыло двигаться. А пока клетка будет стоять в тепле, и ты сможешь приходить, чтобы разговаривать с ним. Птицы тоже любят, когда их хвалят». Когда Лиза вышла из клиники с клеткой на коленях, за дверью уже сгущался вечер. Холодный свет фонаря падал на мокрую от недавнего дождя брусчатку. Птичка щебетала новой песенкой, а Лиза, прижимая клетку к груди, шла по темным улицам домой, предвкушая свободу для своего маленького друга. На следующий день Лиза вернулась показать Сереже результат. Крыло слегка подрагивало, повязка была сухая, а перышки начинали пробиваться сквозь бинты. Ветеринар снял гипс, позволив птице махнуть крыльями, и, убедившись, что восстановление идет хорошо, перенес клетку на подоконник. Солнечные лучи через окно казались птице приглашением, и когда дверца клетки открылась, она, не раздумывая, вылетела, расправив крыло. Ветеринар и Лиза вместе наблюдали, как воробейка взмыла вверх, сделала круг над клиникой и исчезла в глубине сада, оставив за собой чувство легкости и надежды. Несколько дней спустя Лиза возвращалась из школы домой, когда за углом услышала резкий стук колес коляски. Бабушка Нина везла внука из детсада, и мальчик как раз перебегал дорогу на велосипеде. Машина мчалась слишком быстро, и водитель не успел притормозить. В тот момент над мальчиком пронеслась воробьиная стая. Маленькая птичка, вылеченная Лизой, с гомоном выскочила из кустов, и взмыленный щебет помешал велосипеду заскрипеть тормозам вовремя. Колеса затормозили, и мальчик, напуганный, но целый, остался стоять посреди улицы. Водитель притормозил, открыв окно. «Мальчик, все в порядке? Тебе больно?» «Нет, спасибо», — пробормотал тот, прижимая к себе велосипед. А воробей, сделав круг над головами, садился рядом, как будто подтверждая: мир не такой опасный, когда есть друзья, готовые подать сигнал тревоги. Бабушка расплакалась от облегчения, хлопнув в ладоши. «Спасибо тебе, маленькая!» — поблагодарила она птичку, обращаясь скорее к чуду, чем к зверьку. «Ты нас спасла!» Лиза стояла в сторонке, и в ее глазах заблестели слезы гордости. Птица не только обрела свободу, но и совершила спасительный подвиг. Через неделю тоже теплое предзакатное небо окутало дом Сергея и его семью. Когда собака Лайма, крупный овчаркоид с мягким сердцем, начала беспокойно рыть землю около крыльца. Сергей стоял у телевизора, когда вдруг Лайма зарычала и убежала во двор, затащив хозяина за рукав. Тонкий шлейф дыма пробивался сквозь ветви яблонь напротив забора. Через секунду огонь хлынул из соседского сарая, закусив языками пламени старый соломенный сток. Сергей побежал к собаке и поставил руку ей на загривок. «Лайма хорошая, спасибо, что заметила». Он схватил телефон и набрал пожарных, а Лайма тем временем залаяла разрывно, пытаясь привлечь внимание соседей. Жена Сергея выбежала из дома и вместе с прохожими помогла отвезти людей подальше. Когда подъехала пожарная машина и огнеборцы принялись тушить пламя, Лайма села рядом с хозяином, поджав хвост,
и тихо вздохнула. Ее миссия была выполнена. Сергей погладил собаку по голове и сказал: «Без тебя мы бы даже не заметили. Ты настоящий герой». В это мгновение лестничная площадка наполнилась голосами благодарности. Ребятишки из соседнего дома обнимали собаку, взрослые хлопали по плечу хозяев. Лиза с бабушкой Ниной, проходившие мимо после прогулки, остановились и восхищенно посмотрели на овчарку. «Вот эта штука!» — воскликнула бабушка. «Настоящий сторож и спасатель!» Сергей улыбнулся и обнял Лайму за ошейник. С наступлением ночи по двору еще долго гасли отблески огненных искр, а в воздухе носился запах гари и хвои, но самым сильным запахом оставалось чувство благодарности. К птице, спасшей мальчика, к собаке, предупредившей о пожаре, и к тем, кто готов помочь, даже тем, кто не умеет сказать «спасибо» словами. Эта цепная реакция спасений доказала: добро порождает добро, незримая нить сочувствия связывает человека и животное, порождая истории, которые мы храним в сердцах навсегда.